Спокойно. J'amène la tête sur l'épaule, je vais garder le poids de corps sur la jambe arrière. Я держу вес тела на задней ноге и перевожу его голову в плечи. Comme si je cherchais Как если бы я хотел à stretcher, à étirer un peu le partenaire. растянуть партнера в этом направлении. Et finissez tranquillement la technique. И спокойно заканчиваем технику. On passe à côté Gaishi. Alors, Итак, on va faire attention будем стараться à cette position. обратить внимание на эту позицию. Je pense qu'à un certain niveau, c'est la limite Думаю, что на определенном уровне это крайняя позиция, это предел, qui nous, voilà. Au-delà de cette limite, за предел, перейдя через который ma main va commencer à tourner sur son poignet. рука начинает разворачиваться вокруг запястья. Ça Моя veut dire рука, que je continue de l'attendre. Hein. потому что в противном случае я должен буду по-прежнему ее растягивать. Mais vraisemblablement, ma main va tourner sur son poignet et ça lui laisse la possibilité. Avance, passe. Но если моя рука разворачивается, это позволяет партнеру двигаться дальше и атаковать. Donc, la Поэтому limite. это предел. Ça, c'est faux. Это не очень. Là, tu pars pour chuter. Нет, сейчас я думаю о том, что Si падать. si tu peux passer dans mon dos, fais-le. Если ты можешь оказаться у меня за спиной, то сделай это. Aussi vite que j'aille. С такой же скоростью, как делаю я. Non, là, elle pense à la chute. Нет, вы сейчас надумаете о том, что это ошибка. Chaque fois que ma main va commencer à aller là, Каждый раз, когда моя рука en начинает fait, là, двигаться, je да, crée l'ouverture. Marche. фактически я открываюсь за нее. Я стою в неоткрытое пространство. Куда Moi, je veux можно. l'empêcher d'avancer. Я хочу помешать ей двигаться вперед. Двигаться вперед. Pour ça, on fait sur Katate, Wayami, Katate, ça laisse le temps de bien saisir le poignet. Мы работаем с захватом, с одноименным и одноименным, чтобы даем On нам prend достаточно le времени. En fait, on a un angle là. Для того, чтобы найти захват. И здесь у нас, смотрите, есть вот этот угол. Dernière fois, puis après ce sera à vous Последний раз. de travailler. И вы будете работать. Aïe! Change partners. Là, on va décrocher par-dessus. Теперь мы будем снимать захват снизу. C'est pas le hooké qui décide de lâcher la main. Это не окей, это не партнер решает пустить Là, руку. sa saisie a toujours lieu d'exister. И здесь, до этой точки его захват по-прежнему существует. C'est mon action qui va le faire décrocher. Это мое действие освобождает меня от захвата. Le contact. Здесь создается контакт. On commence à construire une position relativement forte. Мы стараемся найти достаточно сильную позицию. La direction, c'est toujours sur le hooké. Мое действие и намерение по-прежнему направлено на партнера. Les hanches sont pas là. Hein. Где-то не смотрит туда. Я освобождаюсь. Là, on est idéalement placé également И здесь у нас идеальная позиция pour côté Gaishi. Hein. для того, чтобы делать категейш. On verra peut-être tout à l'heure. On verra. Возможно, мы посмотрим на такой вариант потом. Aïe! Change partners. Верно? Здесь, как видите, рука в идеальном положении для категейш. C'est un mouvement qui est assez court, Это довольно короткое движение, assez radical. довольно радикальное. Cette main qui a toujours la possibilité de venir couper. Эта рука может сделать разрез. Il y a l'importance pour le hooké de rester concerné. Hein. И важно, чтобы Уки обращал внимание на то, что происходит. Si là, il y a déjà plus de contact, Если здесь уже нет контакта, il n'y a pas besoin de faire technique. мне нет необходимости делать технику. Donc, Поэтому. construction, il est toujours présent. И он все время находится в ситуации, он все время следит за тем, что происходит. Et
Et on essaie de retrouver И мы постараемся найти à peu près la saisie qu'on avait. ту же самую позицию, тот же самый захват, который у нас уже был. Quand je suis ici, Когда я оказываюсь в этом положении, je ne vais pas ramener la main devant. я не буду переводить руку сюда, перед собой. Je retrouve le même problème. Donc, je suis là. Иначе я сталкиваюсь с той же проблемой, что и раньше. C'est direct. Alors faites doucement, hein, pour les pas mal d'enfants là aujourd'hui, donc faites doucement. Но будем делать медленно, все-таки здесь много детей сегодня, поэтому не Cette торопитесь. main, Это рука. quand je la libère, Когда я ее освобождаю, je fais pas ça. я не делаю так. Sinon, il faut qu'elle prenne du temps pour revenir. Потому что потом мне потребуется время для того, чтобы ее вернуть. Voilà, elle vient se... On a un mouvement qui est plutôt économique. Это довольно экономичное движение. Mais pendant que celle-ci vient se placer, Но в то время, пока эта рука находит свою l'autre met un позицию, peu de pression pour conserver le partenaire. вторая рука немного оказывает давление на партнера, чтобы он оставался на месте. Parce que s'il sent que chez moi c'est juste une posture, Потому il что если s'enlève. он чувствует, что я просто занимаю позицию, я просто стою в стойке, Non, он берет руку. voilà, je suis toujours sur lui. Поэтому мое движение все время направлено на него. C'est pas ça. Я не стою так. Enlève ta main. Убери руку. Le mouvement est... Движение все время. Elle n'a pas envie d'enlever la main. Hein. И так он не хочет убрать руку. Donc c'est ça qu'il faut essayer de sentir. Вот Cette это то, что connexion надо, qu'il y a, надо постараться почувствовать. cette connexion qu'il y a entre les deux. Вот эту связь, которая между нами. Et après, on joue un petit peu avec les mains, c'est librement. И потом движение рук становится свободным, мы можем с ним поиграть. Сейчас. Forme habituelle, forme basique. Делаем обычную базовую форму. Très doucement, on va travailler un peu différemment après. Делайте медленно, потом мы поработаем чуть по-другому. Cette main, Эта рука. qui plus que de chercher à donner un atémie, elle vient mettre une barrière. Она не столько пытается, я не столько стараюсь ей нанести отдельно, сколько поставить барьер, заслон перед партнером. Et dans cette barrière, ça peut évidemment... И, конечно, в этот момент я мог бы сделать так, Donc pour l'instant, très très souple. но пока мы делаем очень мягко. On retravaille les attitudes, les angles. По-прежнему работаем над своими позициями, над углом. Et pour l'instant, on va passer sous ce point. И сейчас мы будем стараться пройти его по этой точке. On suppose encore que le hooké Сейчас мы предполагаем, что партнер n'a pas les moyens de contrarier notre action. он не может остановить мои действия. Calmement. Спокойно. Prenez vos positions, Займите хорошую позицию silencieusement. и бесшумно. Ok, je m'énerve. То есть я буду в том направлении. Alors, vous ferez attention au coude, à l'épaule. Будьте осторожны с локтем и с плечом. Faites attention à la chute aussi. И страховку тоже делайте аккуратно. Si c'est nécessaire, vous lâchez. Если необходимо, отпустите партнера. On voit que le partenaire est dans ce genre de position. Потому что партнер находится в таком положении. Donc, on évite. Поэтому мы не будем делать так. Ok, calme. Спокойно. Imaginez un mouvement vraiment en longueur. Представьте себе длинное движение. Ou alors, j'attends que le partenaire me rattrape. Или же я жду, пока партнер меня догонит, Pour l'amener au sol. чтобы опустить его вниз. Mais la raison pour... Mais j'ai pas intérêt à faire ça, normalement. Но на самом деле обычно я не хочу этого делать. Parce que si on pratique de cette façon, c'est pour éviter Если мы делаем технику таким образом, это для того, чтобы que sur la forme classique, le partenaire soit déjà arrivé. чтобы избежать такого положения в классической форме, когда в конце движения партнер уже оказался в нужной позиции раньше меня. Il y a une certaine évolution, à un certain niveau, ça devient difficile de le faire chuter. На определенном уровне, когда у нас есть определенный уровень, отсюда сложно сделать продолжение. Donc il faut dépasser ce point. Поэтому мы должны пройти дальше.
Ce qui est un peu plus critique pour le hockey. Для руки это создает более критичную ситуацию. Et qui vous permet de faire votre technique sans difficulté, sans contrainte. Но для вас эта техника упрощает. Для вас это создает меньше проблем. Alors, comme il y a pas mal d'enfants, on va quand même choisir 2 niveaux. Okay. Сейчас мы выберем 2 уровня, поскольку у нас много детей здесь. Но Pour les jeunes, on va rester sur la première forme. для самых молодых мы продолжим делать первую форму. Okay. Et vous faites quand même attention. И вы все равно делаете аккуратно и осторожно. Okay. Pour les plus vieux, Для тех, кто более стар. Ай! ok, c'est parti. Alors, on va travailler la fermeture. Работать над закрывающим движением. Ça, c'est trop tôt. Это слишком рано. C'est trop tôt. Слишком рано. Voilà. Сейчас. Tant que le partenaire peut voir le départ du bras, je pense que c'est trop tôt. Если только партнер может видеть начало движения моей руки, я думаю, что это слишком рано. Limite, c'est bien, hein, ok. Сейчас уже было неплохо, но на деле Ouais. я бы хотел. Et cette action est assez verticale. И действие достаточно вертикальное. C'est pas un coup, hein. Не так, это не удар. Un peu comme un mouvement de crawl. Это похоже на движение, которое вы делаете, если вы плаваете в кроле. Pensez à ça, quoi, sauf si vous nagez le crawl comme ça. Можете думать об этом, если вы не плаваете кролем вот так. La tête sous l'eau. Alors cette fermeture, bien entendu, И вот это движение закрывающее, mais j'aimerais que, я бы хотел, en plus et surtout, par rapport à cette fermeture, il y ait cet engagement des hanches. чтобы самое главное, что вы обратили внимание, это движение бедер. Ici, c'est un engagement des hanches. Hein, ok. Здесь тоже самое главное в этом движении это использование бедер. Parce que si je suis trop faible au niveau des hanches et des appuis, Если у меня слишком слабая позиция, слабые ноги, parfois on peut, hein, peut-être ça vous est arrivé de sentir que le partenaire est derrière vous. иногда возможно вы и чувствовали, что партнер оказывается у вас за спиной. Après, c'est son problème de suivre ou pas. Hein. Потом это уже ее проблема идти за мной и успеть сделать движение. Ici, et je ne dois pas me retrouver sous prétexte que l'autre ne veut pas bouger. Но я не должен из-за того, что партнер не может двигаться, оказаться сам в таком положении. On pourrait même imaginer Мы могли бы даже представить, pencher un tout petit peu le corps. мы могли бы представить себе небольшой наклон тела вперед. Attention à toi. Двигайся. Ici, commence à bouger derrière nous. Уже начинай двигаться. Encore bizarre. Là, je relâche, mais je ne vais pas relâcher sur ces temps. Ici. Là, on doit être normalement relax. Здесь обычно я должен быть расслаблен. Sinon, c'est un rapport de force. В противном случае это просто сила против силы. Tout ça, c'est léger. Движение очень легкое. Par contre, il y a l'engagement des hanches. Но зато бедра все время работают. Ok. Oula, ça va pas. Ah, ok. Je me relâche. Катати Давид Эльшинеги, j'aimerais qu'on sente. Вернемся к Анатолию Кичина, и если вы почувствовали, On passe à travers le partenaire et pas juste reposer la technique sur что ce мы не travail. основываем свою технику только на движении руки, ощущение, что проходит через партнера. Donc, prenez conscience de vos appuis et de vos hanches. Все время старайтесь думать о вашей позиции и том, что делают ваши ноги и бедра. J'ai pas mis la main, hein, ok. Сейчас я не использовал даже руку. Mais il y a quand même la sensation pour le dada, Но для как все равно есть такое il se passe quelque ощущение. chose. Есть ощущение, что что-то сейчас произойдет. Si je ne pense qu'à la fermeture, je risque de Если я думаю только о движении руки, tout concentrer sur le haut du corps. то есть вероятность, что все движение сконцентрируется в верхней части тела. Allez, change again. Thank you. Cette main va bien passer par-dessous. Un mouvement assez vertical. Опять вертикальное движение. Allez, Не pas. так.
Et l'autre main va venir guider. А вторая рука будет сопровождать. Elle ne saisit pas. Она не делает захват, Elle guide. только сопровождает. Et l'idée, c'est d'essayer d'amener l'épaule vers l'avant et vers le bas. Идея в том, что направить руки вперед. Ok, vous allez en prendre une. Каждый раз вы будете получать. Alors, on peut être clément 2-3 fois, venir un Конечно, я могу быть осторожен с партнером petit peu sur le côté. и делать движение в сторону, Non, je ne peux pas me faire écraser par son attaque sous prétexte que l'autre fait une erreur. но я не хочу, чтобы принять на себя всю силу ее атаки из-за того, что партнер делает ошибку. S'il y a besoin pour Luda d'avoir un mouvement de tête, elle a un mouvement de tête. Если Люда должна, чтобы избежать моего движения, сделать движение головой, то она его сделает. Sinon, elle va avoir un mouvement de tête. Hein. Если нет, то она все равно получит движение головой. Donc ce bras travaille Эта рука работает à l'intérieur. внутри. Elle ne se perd pas là-bas. Нет, движение не направлено туда. C'est un cercle. Это круг. Рука Et чувствует как круг. cette main vient en contact très rapidement à la deuxième main. Рука первая рука находит контакт, и сразу же входит вторая рука. Je suis en train d'écrire un cercle. Hein. И получается, что я описываю круг. Et tout à l'heure, on va travailler avec une seule main. Donc travaillez bien avec ce bras, parce que tout à l'heure, je vous ferai travailler qu'avec ce bras. Сейчас мы попробуем для того, чтобы поработать на эти движения, фактически работать только одной рукой. Et j'essaye déjà И я пытаюсь d'être sous son bras, pas sous le coude. оказаться под ее плечом, не под локтем, под плечом. Vous verrez tout à l'heure pourquoi. Сейчас вы увидите почему. Et j'essaie vraiment d'articuler mon action. Я хочу полностью описать это действие, сделать очень четко. Je suis la continuité de son attaque. Я являюсь продолжением ее атаки, ее действия. Il n'y a pas d'arrêt, évidemment. Il n'y a aucun arrêt dans aucune discipline. Никогда мы, ни в одной дисциплине, мы тоже стараемся не делать остановок. Nous, si on marque un arrêt, c'est pour le temps que les élèves voient, c'est un arrêt pédagogique, c'est pour le temps de l'apprentissage. Если мы делаем в какие-то моменты остановку, это просто метод преподавания, для того, чтобы у нас было время увидеть какие-то детали, на чем-то остановить внимание. Le temps de s'apercevoir ou d'avoir la perception d'une sensation. Время, которое дает нам, это время дает нам возможность приобрести какие-то ощущения, что-то почувствовать. Il n'y a aucune discipline où il y a un arrêt. Но обычно нигде никто никогда не делает остановок. Vous jouez au foot, si vous arrêtez, le ballon il est passé, c'est trop Если tard. вы играете в футбол, вы сделали остановку, мяч уже улетел. Au tennis, c'est pareil. Hein. В теннисе то же самое. Et la balle est là, si vous restez ici, voilà. Если вы оставите On est остановку, constamment en action, constamment. поэтому мы все время находимся в действии, все время находимся в движении. Je suis la continuité. Я продолжаю ее действие. Aïe, change partner. 2 минуты. Alors, évidemment, sur chemin, on utilise Конечно, когда мы делаем шумен, мы используем, On utilise toujours le bras qui est devant. мы всегда используем руку, которая впереди. Не работаем второй. On va oublier ce bras volontairement Сейчас мы намеренно забудем про эту руку. pour juste travailler avec celui-ci. И будем работать только второй. Et là, on va marquer un arrêt. Mais И здесь мы делаем остановку. qu'un arrêt pédagogique. Но еще раз, это остановка для того, чтобы учиться. J'ai besoin de savoir Pédagogique. où je suis. Я должен знать, где я нахожусь. En fait, c'est comme si je supportais un peu. И получается так, что я фактически поддерживаю здесь партнера, даю ему точку опоры. J'essaye pas de le lever. Я не пытаюсь его поднять. J'essaie moi de me protéger. Я пытаюсь... Me protéger. Я пытаюсь защититься. Ça, c'est pas bon. Это не то же самое действие. Je suis devant Antoine, voilà. Я оказался перед ним, Là, il peut retirer son bras sans problème. он может легко убрать руку. Si je suis là, Если я оказываюсь здесь, в нужном месте. c'est pas mal, mais il peut retirer son bras. Это неплохо, но он все равно может убрать руку. Voilà. Tire ton coup. Voilà. Donc, je dois être un tout petit peu derrière lui. Я должен оказаться немного у него за спиной, Je suis derrière son épaule. за его плечом. Retire ton bras. Et ça dure normalement une image. Но обычно это лишь одно мгновение. Nous, on va mettre 2, 3, 4, 5 pour contrôler la position. Мы остановимся на 2-3 мгновения, может быть, чтобы хорошо почувствовать эту позицию.
Si vous sentez que vous êtes stable, bien placé, pas de problème. Если вы чувствуете, что вы стабильны, у вас хорошая позиция, вы можете не ставить. Ouverture des épaules, Плечи раскрыты, stable. стабильная позиция. Ok. Comment je contrôle mon partenaire? И как я контролирую партнера? Постарайтесь почувствовать. Contrôle. Je parle le contrôle au niveau des angles. Я говорю о контроле на уровне того, под каким углом мы находимся друг к другу. Là, je contrôle. Здесь я ничего не контролирую. Allez, ok, 2 minutes. Je projette. Et donc, je retrouve la forme de Udekiminagi et j'ai besoin de ce bras. Если я хочу вернуться к форме удокиминати, которую мы делали до этого, мне нужна вторая рука, Pour avoir ce bras de levier. чтобы использовать этот рычаг. Mais là, si je pousse, il va avancer un petit peu. Hein. Здесь я просто его толкаю, но может быть он сделает шаг вперед. Puisque là, maintenant, le but, ça va pas être d'aller vers l'avant. Потому что сейчас цель будет не в том, чтобы заставить это Là, je cherchais, voilà, ce placement. Okay. Я просто пытался найти эту позицию. Pour maintenant, Теперь récupérer le bras, si on ne dort pas, ici, и чтобы потом найти снова руку, если партнер не спит, et passer à Kaitani. и перейти к Kaitani. Pour l'instant, je viens récupérer la main. Okay. On verra différemment tout à l'heure. Alors, Soto Kaiten Nage, habituellement, on fait ça. Hein. Обычно, если мы хотим делать что-то Kaitani, мы делаем такую форму. Là, j'aimerais qu'on s'inspire de la forme de Udekiminage. Сейчас я хочу, чтобы мы сделали вариацию на основе формы удокиминаги, которую мы делали до этого, Sans mettre ce bras, не ставя вторую руку, ce qui va nous permettre d'affiner le travail de celui-ci. что позволяет мне более тонко поработать над движением второй руки. Autrement dit, si tout à l'heure sur Udekiminage vous faisiez ça, Иначе говоря, если некоторые только что делали таким образом, vous étiez protégé ça. Maintenant, j'enlève celui-ci. теперь убрав эту руку, мы не можем работать так. Là, je prends. Donc, Поэтому comment j'arrive avec un bras à trouver une fermeture? как мне продолжить движение, если я работаю только одной рукой? Je récupère la main. Attention, le bras est là. Hein. Внимательно, смотрите, рука здесь. Seulement après, je И récupère. только потом я нахожу его руку. Je sais ce que vous allez faire. Я знаю, что многие из вас будут делать. Vous allez faire ça. Вы будете делать так. Regardez bien. Внимательно смотрите. C'est pas la même chose. Но это не то же самое. Parce que là, il n'y a pas de fermeture. Потому что здесь нет этого ощущения закрытия. Là, il peut retirer son bras. Сейчас он может убрать свою руку. Non, tire le truc. Faites ça. Просто Donc, j'ai une fermeture поэтому я закрываю движение сначала, et je récupère. и потом нахожу его руку. Je suis d'accord avec vous, il y a un petit arrêt. Я соглашусь с вами, если вы скажете, что здесь есть остановка. Et ça, c'est la préparation mécanique de ce qu'on va faire intentionnellement. Но это механическое движение, которое нас подготовит к другому движению, которое мы сделаем на уровне намерений. Ça, vous suivez? Вы следите за мыслью? On récupérait la main. Находим руку. Et quand je récupère la main, c'est un contact que je viens prendre. Ну, то, что найти руку, я нахожу контакт рукой. Je ne viens pas saisir. Hein. Я не захватываю. C'est-à-dire que là, si je peux dégager ma main, Так что если я могу освободить свою руку, je le fais. я делаю, я ее освобождаю. Alors, si je veux faciliter son travail, Если я хочу сделать работу партнера проще, je reste au contact, я сохраняю контакт с ним, je fais ça, ou alors или я делаю так, mécanique, ok. делаю механическое движение. Si je veux Если voir я si mon хочу, partenaire est à l'écoute ou pas, если я хочу посмотреть, следит ли мой партнер за мной или нет, ok, je peux essayer d'aller chercher un peu plus loin. Voilà. я могу ok. попробовать уйти немножко дальше. Et c'est à lui de se préserver de cette main. И это от него зависит, может он защитить от этого. Si la main va plus loin,
рука уходит еще дальше. Comment il fait? Как ему сделать? Le bras, il ne peut pas s'allonger. Hein. Его рука не может двигаться. Donc, Поэтому voilà, il y a un frein. а здесь есть тормоз. Donc, encore un peu. J'ai le droit d'aller là, moi. Я имею право идти сюда дальше. J'ai le droit. Есть право. Mais lui, il est embêté. Но ему это мешает. Le bras, c'est le maximum. Hein. Это максимум, до которого он может достать. Non, ça ne marche pas. Он не может подкрутиться в удлинить. Donc, Поэтому Anton va trouver la solution. нам нужно искать решение. Надеюсь. Pour éviter que ça... Чтобы избежать такого движения. Toujours en contact. Hein. По-прежнему сохраняя контакт. Ouais, il y a cette main qui... Ça va rien changer. Нет, это ничего не меняет. Patiemment, on va doucement. Okay. Imagine qu'on va faire la... Tout de suite, viens chercher un contact avec ta main gauche. Pas mal. C'est pas là que j'irai. Bouge pas. Si, c'est pas mal. C'est pas mal. Mais ça, il a compris tout de suite que ça, Но он сразу же понял, что здесь ça ne m'empêcherait pas. и это не помешает мне сделать такое движение. Par contre, ça, Но вот это, ça me contrôle. Voilà. это меня сильно контролирует. Donc si cette main va trop loin, Если эта рука идет слишком далеко, immédiatement, Сразу aller же. chercher. Voilà. сразу же контролируйте плечо. Si la main est accessible, Если рука в зоне доступа, parfait. Donc là, il y a déjà un travail d'écoute de la part du hockey. Hein. и здесь со стороны руки уже есть работа на прислушивание к тому, что происходит. C'est pas juste prendre une position et attendre que ça se Вопрос passe. дело не в том, чтобы занять позицию и ждать, что произойдет дальше. Parce que de manière générale, c'est un peu trop ce qui se passe. Hein. Le hockey est dans un Потому grand что в целом это очень часто и так il est происходит. dans un total confort. Il a compris qu'il fallait reculer la jambe, chuter. Après, il sait même plus pourquoi il le fait. У Кесара в какой момент Луки понял, что надо ударить, потом сделать шаг назад, потом делать перекат, и дальше он просто делает механически, даже не Tout понимает d'un coup, зачем. il y a le vide qui se crée derrière moi. Сейчас вдруг у меня за спиной возникает пустое пространство. Ici. Non, je ne sais pas prendre une position, ça n'a aucun sens. Я не могу просто занимать позицию, это нет никакого смысла. Ok. Merci de récupérer la main au passage. Теперь спасибо, если ты заодно задаешь мою руку. C'est pas à lui de faire attention pour moi. Нет, это не его задача беспокоиться о том, что делаю я. Ici. Ok, il est où? Voilà. Где он? Где он? Ok. Là, j'ai mon contrôle. Cette main, Здесь у меня есть контроль. Эта et рука. surtout celle-ci. Главное вот это. Quand je sens l'impulsion, Когда я чувствую импульс, ça vient sur mes hanches. мое движение сразу же трансформируется в движение Ce бедер. qu'on va faire maintenant, Что мы делаем сейчас, это c'est ne plus aller récupérer la main, мы не будем больше брать эту руку, mais créer le vide. но создадим пустоту за спиной партнера. Donc c'est plus mécanique, Движение перестает быть механическим, mais intentionnel. оно становится основанным на намерении, на ощущении. C'est lui qui vient se protéger d'une rupture. Это он пытается защититься, когда он чувствует этот разрыв C'est контакта. elle qui reste là. Hein. Я, может быть, предпочел бы, чтобы он оставался здесь. Ok, je suis dans son dos, parfait. Я от него за спиной, отлично. Mais quelle connexion on a là? Il n'y en a plus. Ну Tant как, mieux pour есть moi, между нами связь? Никакой. tant mieux pour moi, tant pis pour lui. Тем хуже для меня, тем хуже для него. Comment je peux lui donner la perception d'aller chercher quelque chose? Как я могу вызвать у него это ощущение, что он старается найти что-то, найти что-то связанное со мной? Voilà, ok. Rien n'empêche de récupérer la Ничто не main. мешает мне потом найти руку заново. Здесь. Prenez le temps là pour le contrôle. Bien Здесь sûr, не après, торопитесь в этой позиции, почувствуйте контроль. on ne marquera plus d'arrêt. Потом вы больше не будете делать остановку. Ай! Ok, quel partenaire? Смена партнера. Je reviens. Здесь ничего не меняет. Ok. Là, il ne peut pas contrôler la main. Здесь он не может контролировать. Pour les enfants, c'est un mauvais exemple.
Для детей это плохой пример. Et qu'on comprenne pourquoi se protéger de cette main. Но так становится понятнее, почему Peut-être ça peut vous parler un peu plus. возможно, это будет более наглядно. S'il est complètement souple, Если он совершенно мягок, у него рука сразу сгибается, je touche, ok? я его достаю. C'est- И здесь то же самое. Alors il va se dire, bah attends, maintenant je vais raidir. Тогда он скажет себе, подожди, нет, так не идет. Alors, dans cette direction c'est difficile, par contre, Тогда в этом направлении становится j'ai тяжело. juste à changer quelques degrés. Но не стоит не изменить угол на несколько градусов, то он теряет равновесие. Ça c'est très facile. Это сделать очень просто. Donc, Поэтому ce qu'il y a de préférable pour lui, c'est que l'impulsion que je mets ici, elle vient là. C'est de hanche à hanche. Для него найти такое положение, при котором импульс, который я даю здесь, на уровне приходит к его бедрам. Rappelez-vous, on a déjà parlé ensemble d'un ressort. Вспомните, мы когда-то уже говорили о пружине, о рессоре. Зажми. Ça c'est pas un ressort, hein. Это не пружина, Ça c'est un clou. это просто гвоздь. Relax. Немножко расслабься. Ça c'est un ressort qui est cassé. А это сломанная пружина. Non, voilà, il y a toujours il y a une pression. Quand vous appuyez sur un ressort, il y a une compression. Когда вы нажимаете на пружину, есть сжатие. Parfait. Отлично. Je mène. Ah, un peu en retard. Немного поздно. Spokojnie. Oh là là, c'est en retard. Не, это поздно. Il y a un moment, il y a une ouverture. Есть момент, когда Tout de suite. возникла пустота, а ты стоишь. Maintenant, voilà. Вот так. Il ne doit pas y avoir de vide entre nous deux. Между нами все время есть связь, не должно возникать пустоты. Voilà, ok. Si tu peux aller sur la main, fais-le. Если ты можешь контролировать руку, то контролируй. Très bien. Очень хорошо. Et si on sent qu'on ne peut plus avoir la main, tout de suite, on va chercher un contact. И если только вы чувствуете, что рука слишком далеко, вы будете искать Voilà, контакт с parfait. мячом. Отлично. Aïe, ok, change again. Вспомните про этот угол. Donc, on essaie de ne plus être trop gourmand, ok? Стараться не делать движение таким образом. Voilà, je le stoppe ici. Я останавливаю здесь, в этой точке. Quand je dis je le stoppe, je ne marque pas d'arrêt, là, c'est pour vous, hein, ok? Когда я говорю, я останавливаю, это не значит, что я хочу сделать остановку. Mon action est continue. Движение, конечно, остается непрерывным. И Aïe, ok, 2 minutes. Show me. Si mon partenaire est trop gourmand pour se retourner, je dois terminer de suite. если партнер слишком нравится разворачиваться, то я должен закончить движение сразу же. Je ne suis pas forcément placé pour côté Gaishi, mais je suis idéalement placé. Возможно, у меня не самое лучшее положение для категориши, но Maintenant, il a le droit de devancer mon action. Hein. теперь у него есть право двигаться дальше. Ça y est, là je peux toucher. Но здесь я уже могу достать. Là, vu l'angle, on voit bien que c'est difficile. Здесь, ввиду того, какой у нас угол, мне сложно до него достать, и немножко вперед. Stop. Ok, là, je peux. Здесь я могу сделать. Et plus il va bouger, plus ça va être И facile. чем больше, чем дальше он будет идти, тем проще будет сделать мне. Pas ça, hein. Не такое движение. Bon. Еще чуть-чуть. Donc, là, sur la base de côté Gaishi, ici, Отталкиваясь от категориши, travail de contact, здесь мы работаем с ощущением контакта, et on va passer naturellement à Sokumen. и мы перейдем к сокумэри. Il est clair que si on a ce genre de position, Ясно, что если мы оказываемся в таком положении, bah déjà pour côté Gaishi on n'est pas bon, avec Sokumen j'y arrive jamais. Hein. Ok. уже и категориши не могу сделать, и сокумен будет сложно продолжить. C'est la position que j'aurai pour côté Gaishi. Hein.
Именно в этом положении я был бы и для категории. Je ne bouge pas cette main trop tôt. Эта рука двигается не слишком рано. Je bouge par rapport à ce point. Я двигаюсь по отношению к этой точке, где находится. Ici, maintenant. И только теперь, Ah, ça doit être quand vous avez pris la décision de le faire, il faut que ce soit clair. как только вы приняли решение о том, каким будет ваше следующее действие, оно должно быть четким. La tête, les hanches. Голова и бедра. Pas quelque chose qui se perd Не движение, которое рассеивается dans la где-то nature. в окружающей природе. Je suis encore placé pour... Я по-прежнему могу сделать категорию. Mon épaule doit être au contact de la sienne. Мое плечо оказывается в контакте с его. Aïe, change again. Смена снова работает. Parce que pour vous, c'est Sokumen. Dans la tête des gens, c'est cette action. Это значит, для многих очень сукуменно означает вот это Et là, действие je ne suis рукой. pas placé. Но я еще не нашел позицию для сукумена. À la limite, mes bras peuvent arriver. В крайнем случае, моя рука может здесь оказаться. Ну а что делать дальше? Sans compter qu'il peut garder le contact, là. Не считая того, что здесь он может держать контакт, Donc, je continue de le fixer ici. я продолжаю удерживать его здесь. Et à un moment donné, il faut que je prenne la décision. И в какой-то момент я должен принять движение продолжения. Mais prendre la décision quand on est côte à côte, Но когда мы оказываемся в положении здесь, плечо к плечу, avec quelque chose qui est égal au niveau du contrôle. учитывая, что наше положение примерно равное, с точки зрения контроля, мы оба контролируем друг друга. Quand on sait que les mains, c'est ce qui va le plus vite dans le corps, comment voulez-vous que je trouve mon placement? Как вы хотите успеть своими руками, если вы знаете, что руки – это часть тела, которая движется быстрее всего? Donc, c'est d'abord le placement. Поэтому сначала мы находим позицию, Et quand je suis placé, и как только я нашел нужное положение, c'est pas les bras les premiers. но не сначала руки. Aïe, 2 minutes again. Давайте еще On revient sur ce travail à un bras. вернемся к этой работе с рукой. Là, il y a un contact Здесь есть контакт, qui normalement va durer le temps d'une image. Hein, ok. который мы помним, он обычно продолжается какое-то мгновение. Nous, pour savoir si on est beau sur l'image, si on est bien placé, Но чтобы знать, хорошо ли мы выглядим в это мгновение, мы обозначим on regarde un peu plus. Мы остановимся чуть дольше, чтобы видеть. Si je libère ce point, Если я освобождаю эту точку, c'est logique. логично. Ici, je crée l'ouverture. Я создаю открытие, ставлю пустоту. Je vais essayer de garder ce point le plus longtemps possible. Теперь я постараюсь сохранять контакт как можно дольше, контакт в этой точке. Pour la faire de l'autre côté. Что уже вернуться в сторону с другой стороны. EIB. Very important point. Можете считать это VIP, очень важная точка, very important point. C'est fini. Здесь движение закончено. Je suis toujours dessus là. Я все еще здесь, все еще под его рукой. Il va falloir que je libère un moment. Je vais devoir libérer un moment. Но в какой-то момент я должен буду уйти оттуда. Mais c'est un moment où il sent que la sensation est déjà plus sur cette épaule. Но в этот момент он будет почувствовать какое-то ощущение в другом плече. Alors, on va le faire en marquant un temps. Сейчас мы делаем остановку. Peu importe si vous sentez que le point est contrôlé ou pas. Неважно, чувствуете ли, что контролируете эту точку или нет. Même si vous êtes tenté de faire ça. Даже если у вас возникает желание сделать так, C'est pas grave, vous accepterez ничего страшного, de vous retrouver ici. партнер вас сейчас туда ждет, и вы найдете движение с другой стороны. Pour l'apprentissage. Для того, чтобы понять движение. Normalement, il n'y a aucune raison. Ну, конечно, обычно для этого нет причин. Normalement, il n'y a aucune. Voilà. И обычно для этого нет причин. Поэтому Donc là, on est sur un travail de perception это работа на восприимчивость, au niveau des intentions. на намерение движения. Allez,
on change de placement. Vous avez compris que si vous étiez devant, bon, bah déjà il est derrière moi, c'est pas une bonne chose. Здесь вы уже поняли, что не стоит ходить слишком перед партнером, и вы Et начинаете c'est ходить. qu'ici, on voit bien que j'arrive pas à aller derrière lui. Эту Donc, позицию, и к тому же, если я окажусь слишком впереди, то мне сложно развернуться. là, vous avez le placement, ça c'est bien. Juste une chose, pour cette technique, Здесь все получается vous хорошо, travaillez trop tôt avec ce bras. но опять, в этой технике слишком рано работаете с второй рукой. Et si vous faites ça, vous pouvez plus tourner. Если вы это сделаете, то вы не можете дальше развернуться. C'est d'abord une rotation complète. Сначала либо вы делаете полный разворот, Ce bras est près du corps. рука остается рядом с телом, Et seulement sur la fin. только в конце вы ее используете. Rappelez-vous ce qu'on a fait tout à l'heure. Вспомните то, что мы делали только что. Vous ne faisiez pas ça. C'était d'abord une fermeture. Мы закрываем движение, Ok. Et le mouvement. и потом Là, движение je руки. mène. Здесь мы J'ai работаем. mon action. Allez, change again.